Это река Клязьма, поворот, прошли мост, дорога. Вот наша стоянка вот там. Мы там припарковались, я решил пройти, посмотреть предыдущие стоянки и выходы из реки. И вот одна из мини-стоянок, то есть тут бревно для сидения и костер, костровище, еще пенечек маленький. Вот, и что я вижу? Отсутствие полной людей нет. А костер как бы, ну, не то чтобы горит, но дымится. Вот, люди, не делайте так. Не оставляйте, пожалуйста, костер незатушенным. Потому что вот это одна из причин, почему такие жесткие правила по костру в нашей стране. Потому что люди безответственно относятся к этому. Всегда, когда уходите от костровища, тушите его. Пожалуйста, это прям вот просьба, крик души. Берегите природу.